В окружной администрации состоялась встреча с Арданой Авксентьевой с экспертом по переработке мусора из Германии. Они обсудили экологические проблемы и возможные пути их решения. Глава города рассказала зарубежному гостю о том, с какими трудностями сталкивается Якутск в настоящее время. В частности, были озвучены такие проблемы, как неблагоустроенный жилой фонд, суровые климатические условия, а также относительно невысокие сборы за переработку коммунальных отходов, что делает город непривлекательным для инвесторов, которые могли бы построить на его территории перерабатывающие заводы. Очень много товаров, продуктов в Якутию ввозится. Преимущественно все сюда ввозится. И, соответственно, та упаковка, о которой вы говорили, при доставке в Якутию она увеличивается кратно. Плюс в связи с тем, что наш рынок он не столь богат и разнообразен, конечно же, люди также предпочитают заказывать по интернету. И поэтому количество упаковки, количество пакетов, пластиковых пакетов, оно здесь, в общем, тоже имеет очень большой объем. На сегодняшний день мы не можем до конца определиться с земельным участком, где мы должны поставить новый мусоросортировочный завод с элементами переработки, как раз вот в связи с проблемами грунта, которые были обнаружены во время экспертизы. В свою очередь Дехюс Гюнтер поделился опытом и рассказал, как обстоят дела с мусорной реформой в Германии. В основном речь шла о рациональном использовании природных ресурсов и развитии раздельного сбора мусора, системы сортировки и переработки отходов. Подводя итоги встречи, эксперт подчеркнул важность совместного решения экологических проблем. Dass wir uns gegenseitig gut informieren und austauschen und diskutieren über die Abfallprobleme hier, aber auch die Probleme bei uns und die Erkenntnisse von uns. Я надеюсь, что мы составим предметный разговор и сможем обменяться мнениями и решениями проблем, которые существуют как здесь, в области переработки отходов, так и в Германии. Делегация Генерального консульства Федеративной Республики Германии города Новосибирска пробудет в Якутске 3 дня. В программе пребывания рабочие встречи с представителями власти, экспертами из городского сообщества, а также с учеными из Северо-Восточного федерального университета. Кристина Ясинская, Константин Корякин, Якутск ТВ.